Всем привет, всем доброе утро. На часах 8:30. На улице неописуемая красота. Синичек и сегодня много, но сильный мороз они пережили, потому что сейчас на моем градуснике 0 градусов. Сегодня по прогнозу до +1, а завтра, послезавтра снова морозы, но небольшие. Хотя посмотрела дальше по прогнозу туда на январь, написаны большие морозы. Но это может быть пока, и погода может поменяться, то есть сам прогноз. Покажу вам эту красоту. Снега много выпало, достаточно. Конечно, не сугробы огромные, но как для нас это много. Все белое, все красивое. Настоящая зима. А я помню 1 год, не знаю, какой это был год. Нас так замело, что я на работу шла, наверное, часа 2, а то и больше. С нашего района до бульвара Краматорского. Не ходил ни один транспорт, естественно, потому что еще не успели почистить дороги. И я по сугробам, мне нужно было на 8 часов на работу. Вот это вот шла очень долго. Вот такую вот зиму одну я помню. Ну, точно не помню, какой это был год. Вот и воробушек один. А чё ж он один? Обычно они стайками прилетают. Вот 2-й раз уже воробушек. Видите? Красавец. Ночь в городе прошла более-менее спокойно. Ну, опять же скажу, бахи были слышны, сирена, конечно же, гудела. Но в целом, во всяком случае, в нашем районе, все более-менее спокойно. Проснулись утром, увидели вот такую красоту, все деревья в снегу, все белое, красивое. И то, слава богу. Вот синички клюют сало. Хорошо, что вчера купила хоть какое-то, так что сало есть. Конечно, сдор лучше для них, потому что он мягче. Ну, думаю, сало они тоже поклюют. Свет у нас есть, уже боюсь и говорить. Напряжение более-менее нормальное. Отопление хоть какое-никакое есть, батарейки тепленькие. Что еще человеку надо? Чтобы не стреляли и чтобы не замерзнуть. Это самое главное. И вообще, чтобы весь этот кошмар быстрее закончился. Вчера, когда включили свет, включили бак, немножко обогреватель, потому что было очень холодно. А потом Андрей говорит, у меня ж стирка, с работы принес там вещи стирать. Не было света и машинку ж не включишь. Собирались уже стирать руками. Так я говорю, давай повыключаем все, потому что у нас проводка не выдержит многих включений, вот этих вот, проводка старая. Надо стирать. Так что еще и постирали вчера, успели. Вот до чего дошло. Жили-жили с благами цивилизации, и теперь вот такое. Ну, знаете, действительно, и я скажу, и многие люди так рассуждают. Это все пережить, перенести можно. Самое главное, чтобы прекратились обстрелы, чтобы закончилась война и чтобы не гибли люди. Это самое-самое главное. Сегодня проснулась опять позже, чем обычно. Ложусь все равно поздно. Не получается у меня лечь до 12 часов. В начале 1 только засыпаю. Поэтому сегодня снова проспала. Немножко видео задержится, но не могу. Видимо, такое время года. Летом как-то вставала пораньше, а сейчас вот так. Я думаю, организм сам знает, что ему делать. И если видео на 10-15 минут задержится, я думаю, ничего страшного не случится.
Друзья, хочу вам сегодня показать очень классный десерт, который готовится из мандаринов и сметаны. Он не только вкусный, он еще и очень-очень красивый. А готовится буквально за 10 минут. Но не считая, конечно же, времени для застывания. Я беру 4 мандаринки. И мне нужна емкость какая-то. У меня пластиковая бутылка, литр 25, у которой я обрезала верх. Получилась вот такая вот бутылочка. Мандаринки я очистила. Для удобства надела их на шпажку длинную. И теперь мне эти мандарины вертикально нужно поместить вот в эту пластиковую емкость. Теперь я беру 25 грамм, вот у меня пачечка, 25 грамм желатина. Высыпаю в мисочку. Вливаю 100 миллилитров воды. Перемешиваю. И оставляю минут на 10, пока желатин набухнет. Отставляю пока в сторону. Теперь беру большую такую посуду, какую-нибудь миску. Сюда выкладываю 400 грамм сметаны. У меня вот 400 грамм целый пакет. Сметана у меня 20%. Ну, я думаю, можно и 15% сметану. Разницы нет. Чуть-чуть жирнее, конечно, 20%. Если хотите полегче, то 15%. Выкладываю сметанку. И всыпаю сюда 100 грамм сахара. Теперь все хорошо перемешиваю. И оставляю сметану на несколько минут, чтобы растворился сахар. Да, друзья, чуть не забыла, всыпаю еще пол пакетика ванильного сахара. Пакетик 10 грамм. Вот теперь смесь готова. Желатин набух. Теперь нужно его растопить. Я сейчас растоплю в микроволновке, но нельзя доводить до кипения. В микроволновке секунд 20. Растапливала желатин я не 20, а 30 секунд. Вот до такого состояния. Мощности микроволновок разные, поэтому смотрите. 20 секунд, посмотрите, растопился или нет. У меня понадобилось еще 10 секунд. Теперь нужно понемножку вливать желатин в сметанную смесь и хорошо вот так вот перемешивать. Мне одной рукой, конечно, трудно это сделать. Сейчас выключу камеру и добавлю весь желатин. Заливаем мандарины сметанной смесью. Ну, смотрите, друзья, сделать это нужно быстро, потому как на глазах сметанная смесь густеет из-за довольно большого количества желатина. Вот так это выглядит бутылочка. Шпажка так и остается, мандаринки там. Все, отправляю в холодильник. Этот десерт на ночь. Как застынет, посмотрим, что получится. Десерт полностью застыл за ночь. И теперь нужно разрезать бутылку и выложить его на блюдо. Сейчас я выложу и попробуем. Ну вот, смотрите, какая красота получается в разрезе. Мандаринка внутри, вокруг сметана, застывшая желе из сметаны. Очень красиво выглядит это все на столе. Пробую сначала сметанное желе. Очень вкусно. Нежная, вкусная, легкая. Мандаринку придется, конечно, расколупать. Вкуснота нереальная, друзья. Все очень просто, быстро, без заморочек, а получается очень красиво и вкусно. У меня
Застывал этот десерт ночь. Но мне кажется, здесь желатина достаточно и застывает он быстро. Приготовьте, не пожалеете. Нарезать этот десерт нужно острым, горячим ножом. Тогда будут ровненькие разрезы. Ося, надоело уже, да? Прыгала, тут и на стекло прыгала. А синичкам все равно. Они все равно прилетают и уже ее не боятся. Буся, Буся, куда пошла? На данный момент, на эту минуту, вроде бы все тихо, все сейчас спокойно и ничего не слышно. Всем желаю тихого дня, всем хорошей погоды, света, тепла и всем до вечера.